Фридрих Ницше не был человеком, который поддавался бы соблазнам масок, созданных обществом, моралью и человеческими эмоциями. Нет. Ницше срывал покровы, чтобы увидеть, что скрывается за ними, обнажая правду, которая часто была слишком болезненной для большинства. Больше всего он не терпел мягкие, сладкие лжи, особенно те, что скрывались за образом женщины. Но не поймите неправильно. Ницше не считал женщину низшим существом или абсолютным злом. Напротив, он видел в ней воплощение самого опасного и тонкого вида власти, которую мало кто из мужчин способен распознать, власти эмоциональной манипуляции, соблазна, скрытого контроля. На протяжении всей своей жизни Ницше наблюдал, как женщина в своей первозданной форме становится зеркалом самого общества, которое увековечивает маски и ложь, чтобы скрыть свои истинные желания. В то время как мужчины открыто борются со своей природой, женщина, по его мнению, использует идеальный камуфляж. Свою нежность, любовь, красоту. Для Ницше женщина была существом, способным скрывать свои истинные намерения за поверхностной привлекательностью. Он считал, что в глубине души женщина больше заинтересована в манипуляции мужчиной, чем в подлинной связи. Так говорил Заратустра. Ницше дает намек на свое видение женщин. Заратустра, его философский герой, размышляет о страстях человечества, и женщины, как и следовало ожидать, играют ключевую роль в его речах. Это не случайно, что в его текстах женский образ часто ассоциируется с силой, которая притягивает, манит и затем манипулирует. Женщина для Ницше не просто муза или объект желания, а прежде всего агент власти. По его мнению, женщины мастерски владеют искусством игры с человеческими эмоциями, тогда как мужчины стремятся к власти через силу или разум, женщины добиваются ее через эмоциональные связи и соблазн. Этот соблазн, кажущийся невинным, на деле является формой доминирования. Таким образом, женщины, осознанно или нет, стремятся не просто быть любимыми, а контролировать разум, сердце и волю мужчины. Ницше понимал, что игра соблазна – это не просто физическое притяжение, а сложный танец эмоциональной и психологической власти. В его глазах женщины используют социально приемлемую роль, чтобы создать фасад, скрывающий их истинную природу тех, кто управляет не только через физическое, но и через эмоции, неуверенности и общественные ожидания. С помощью кажущейся хрупкости, образа покорности и зависимости они создают порочный круг, в котором мужчина, пойманный в ловушку своей потребности в подтверждении, оказывается под их контролем. Ницше был человеком, которого не обманывал этот фасад. В то время как мужчины его эпохи верили, что романтическая любовь, женская преданность и доброта – основа подлинных отношений, Ницше разоблачал, что скрывается за этими образами. В его философском взгляде, мужчины становились жертвами иллюзии, созданной эмоциональной притягательностью женщины. Эта иллюзия мешала им видеть тонкую и глубокую игру манипуляции, которой они подвергались. Вопрос, который Ницше задавал снова и снова, звучал так: кто в отношениях действительно свободен? Мужчина, который отдает, или женщина, которая принимает, но на своих условиях, управляя его эмоциями, разжигая его желания и оставляя его уязвимым перед своими же импульсами? Это безвыходная ситуация для мужчины, где его воля к власти искажается, а истинная свобода обоих запутывается в сети нереалистичных ожиданий. Для Ницше женщины – подлинные носители того, что он называл волей к власти, но их доминирование редко очевидно. Оно скрывается за тонким соблазном, за маской нежности, любви, материнской заботы. Но в этой маске кроется потребность в контроле, в формировании реальности мужчины, в превращении его в инструмент ее желаний и фантазий. Ницше разрушил миф о женской чистоте, показав, что женщины также способны манипулировать судьбой, как и любой другой человек. Его проницательный взгляд призывал мужчин освободиться от этой иллюзии, перестать быть марионетками эмоциональной игры. Он ясно понимал, когда мужчина попадает в эту эмоциональную сеть, он теряет свою власть. Женщина, даже не осознавая этого, становится доминирующей, а мужчина – жертвой своих собственных желаний.
Ницше также говорил о вечном возвращении, одной из его самых сложных и душераздирающих идей. В контексте отношений с женщинами эта концепция становится тревожным зеркалом. Мужчина, попадающий в ловушки женского соблазна, обречен повторять одни и те же динамики, ожидания, иллюзии любви, которые в своей основе лишь танец власти и контроля. Мужчина, одержимый желанием быть любимым, застревает в бесконечном цикле, возвращаясь к той же ловушке, не в силах вырваться. Как далеко может зайти человек, пойманный в эту эмоциональную игру? Ницше отвечал с беспощадной прямотой. Если мужчина не способен преодолеть свою потребность в подтверждении, он не только разрушает себя, но и лишает себя возможности жить подлинно. Мужчина, подчиняющийся эмоциональной власти женщины, теряет не только свободу, но и способность создавать свою судьбу. Он становится пленником своих желаний, рабом чужой воли. В этом процессе женщина, не прибегая к грубой силе, достигает того, к чему многие мужчины его времени стремились через физические завоевания или политическую борьбу абсолютного доминирования. Но Ницше, вместо того, чтобы осуждать женщину, скорее освещал ее стратегию. Женщина как существо власти не нуждается в грубой силе мужчины. Она не сражается, как он, не использует физическое насилие, не противостоит открыто. Ее оружие тоньше и опаснее. Соблазн, манипуляция чувствами, создание неуверенности в собеседнике. Через эти невидимые инструменты она становится молчаливым доминатором, тем, кто двигает фигуры на шахматной доске, оставаясь незамеченной, кто управляет, не повышая голоса. Отношения, по Ницше, это не игра равных. Женщины, понимающие секреты эмоциональной власти, и мужчины, отдающиеся созданным ими иллюзиям, не находятся на одном уровне. Женщины знают, что сильнее всего притягивает мужчину не тело или поверхностная красота, а их способность пробуждать непреодолимую потребность быть желанным, быть подчиненным. Мужчина, жаждущий доказать свою ценность, попадает в ловушку подтверждения, тогда как женщина без усилий управляет его эмоциями, словно продолжением своей воли. Отношения превращаются в театр, где оба играют роли, которые им не принадлежат, но которые их определяют. Ницше указывал, что женщина – подлинный создатель иллюзий в мужчине. Она заставляет его чувствовать себя особенным, уникальным, желанным, но одновременно держит его в состоянии постоянной неуверенности, неудовлетворенного желания, вечной потребности. Этот цикл желания, мимолетное удовлетворение, разочарование, возобновление желания и есть, по Ницше, истинное лицо женской власти. И самое страшное. Эта власть используется не только для достижения ее целей, но и для того, чтобы лишить мужчину контроля над собой. То, что на первый взгляд кажется игрой любви, на деле игра контроля, где эмоции фигуры, а разум мужчины жертва. Ключевой вопрос Ницше звучит так. Почему мужчины подчиняются этой игре, зная о ловушках? Его ответ прост. Слабость человеческой природы. Мужчина, вечно ищущий одобрения, любви, подтверждения, легко становится добычей невидимых сил, которыми управляет женщина. Эти силы неосязаемы, но они ткут эмоциональную паутину, в которой мужчина запутывается. Ницше не предлагал моралистических советов или рецептов счастья, но оставил путь. Мужчина, желающий возвыситься над своей слабой, обусловленной природой, должен стать хозяином себя. Если ты хочешь, чтобы женщина умоляла тебя, чтобы ее эмоции были сосредоточены на тебе, а не наоборот, Ницше дает тебе ключ. Убей в себе попрошайку любви. Мужчина, нуждающийся в том, чтобы его любили, подтверждали, понимали, уже ее раб. Ницше сказал бы: не подходи к женщине, ожидая, что она тебя дополнит. Подходи как тот, кто уже целостен и может обойтись без нее. Она не может доминировать над мужчиной, который в ней не нуждается. Первое правило переворота отношений – перестать просить внимания, ласки, близости. Истинный господин тот, кто может уйти, не оглядываясь. Хочешь быть неотразимым? Научись быть равнодушным к ее одобрению. Мужчина, свободный от необходимости завоевывать, становится тем, кого хотят завоевать все. Будь недоступным, и твоя ценность взлетит.
Ницше говорил: «Все глубокое любит покров». Женщина не желает того, что легко получить. Она жаждет того, что ускользает. Мужчина, который эмоционально обнажается, отдается слишком быстро, всегда доступен, теряет свою власть. Ей нужен ты как загадка. Речь не о притворстве, а о том, чтобы стать человеком. Так сосредоточенным на своем предназначении, так преданным своей воле к власти, что она не может занять центр твоего мира. Она должна бороться за место в твоей жизни, а не ты в ее. Рассчитанное равнодушие эротичнее бесконечных комплиментов. Ницше знал: желание рождается в пропасти между тем, что хочется, и тем, что нельзя полностью обладать. Сверхчеловек Ницше не плейбой и не соблазнитель, а тот, кто превзошел мораль слабых. Он не действует из чувства вины, жалости или эмоциональной потребности. Он свободен. Женщина не может манипулировать тем, кто не поддается эмоциональному шантажу. Сверхчеловек не боится осуждения за холодность, отстраненность или непреклонность. Он не извиняется за свою силу, и в этом его притягательность. Он скала в мире податливых мужчин. Пока другие выпрашивают любовь, он утверждает свою волю и присутствие, не повышая голоса. Женщина может доминировать над добрыми, покорными, стремящимися угодить мужчинами, но перед сверхчеловеком она сдается, потому что не может его контролировать. И, как бы ни отрицали это многие, женщины жаждут того, кого не могут подчинить. Овладей своими импульсами, и ты овладеешь игрой. Ницше не был врагом желания, но видел его как силу, которую нужно превзойти, а не слепо ей подчиняться. Мужчина, ползущий за женщиной, ведомый сексуальным импульсом, слабый зверь, и она это чувствует. Желание без контроля – это запах раба, поэтому Ницше проповедовал самоконтроль как форму власти. Мужчина, умеющий сдерживать свое желание, не позволяющий телу женщины увести его от цели, становится угрозой. Она не понимает, почему он не падает к ее ногам, почему не реагирует как другие, и эта загадка сводит ее с ума. Хочешь, чтобы она умоляла тебя? Не ложись с ней, когда она этого ждет. Не проявляй интерес, когда все ее разглядывают. Не подыгрывай ее эмоциональным играм. Разорви цепь подтверждения. Пусть она чувствует, что ты не жаждешь ее тела больше, чем своей собственной силы. Тогда она начнет зацикливаться на тебе. Сделай себя вселенной, а не вариантом. Ницше говорил: тот, у кого есть зачем, выдержит любое как. Женщина должна видеть, что твоя жизнь уже имеет цель без нее. Что ты уже целостен, направлен, силен без ее компании. Быть с тобой привилегия, а не взаимная потребность. Мужчины, живущие ради любви, предсказуемы. Те, кто вращается вокруг своей миссии, магниты. Мужчина с ясным путем, с жизнью, пылающей страстью, с всепоглощающим видением, притягивает. Потому что не нуждается в соблазнении, он сам сила. Ницше, не говоря прямо, призывает: стань силой природы. И женщина, охотница за властью, придет к тебе, она не сможет этого избежать. Она почувствует, что ты другой, не потому, что ты красивее, а потому, что ты недосягаем. А то, что вне ее контроля, становится ее одержимостью. Мужчина, понимающий Ницше, не влюбляется в образ и не подчиняется эмоции. Он становится существом, внушающим уважение, желание и загадку. Он не играет по женским правилам, потому что создал свои. Он огонь, который не просит разрешения гореть. Он не соблазняет, он притягивает. Он не ждет, он вызывает. И когда женщина сталкивается с таким мужчиной, у нее нет выбора: либо она сдается, умаляя его внимание, либо исчезает в забвении. Но как этого достичь? Ницше учит: начни с себя. Убей в себе раба, жаждущего любви. Перестань быть марионеткой своих желаний или ее ожиданий. Стань господином своего разума, своих эмоций, своей воли. Это требует дисциплины, осознанности и, прежде всего, отказа от иллюзии, что твоя ценность зависит от ее одобрения. Юнг, чьи идеи перекликаются с Ницше, говорил о процессе индивидуации пути к целостности, где ты интегрируешь все части себя, включая свои желания и слабости. Чтобы доминировать без слов,
ты должен стать целостным, не нуждающимся в подтверждении. Женщина чувствует эту целостность, как зверь чувствует силу. Она не может манипулировать тем, кто не ищет ее похвалы, потому что он уже полон. Это не о холодности, а о внутренней силе, которая говорит: «Я не нуждаюсь в тебе, чтобы быть собой». И эта сила притягивает, потому что она редка. В мире, где мужчины часто теряют себя в погоне за любовью, мужчина, который стоит твердо в своем центре, как маяк в бурю. Ницше подчеркивал, что воля к власти – это стремление к самоутверждению, к созданию себя, а не подчинению другим. Когда ты живешь ради своей цели, ради своей миссии, ты становишься недосягаемым, потому что твоя энергия направлена не на завоевание ее, а на завоевание себя. И это парадокс. Чем меньше ты нуждаешься в ней, тем больше она нуждается в тебе. Юнг добавлял, что бессознательная женщина реагирует на архетип героя мужчины, который не боится стоять один, который не гнется под давлением, который живет по своему кодексу. Этот архетип вызывает в ней не просто желание, а глубокое восхищение, которое перерастает в потребность быть рядом. Но это восхищение не рождается из твоих слов или поступков, а из твоей ауры человека, который не просит, а дает, не умоляет, а выбирает. Чтобы доминировать без слов, ты должен стать этим архетипом. Это требует работы над собой, медитации, рефлексии, дисциплины. Начни с простого. Каждый день спрашивай себя, живешь ли ты ради себя или ради ее одобрения. Если ответ второе, остановись. Переориентируй свою энергию на свои цели, свои страсти, свою миссию. Это не эгоизм, это самосохранение. Ницше говорил, что величайшая свобода – это свобода от необходимости быть любимым. Когда ты освобождаешься от этой потребности, ты становишься магнетичным, потому что твоя энергия больше не рассеивается. Ты становишься центром, а не спутником. Женщина, видящая это, не может остаться равнодушной, потому что ты редкость, вызов, который она не может игнорировать. Это не о манипуляции, а о подлинности. Ты не играешь, чтобы ее поймать. Ты живешь так, чтобы она сама захотела стать частью твоего мира. И в этом, по Ницше, заключается истинная власть. Ты не заставляешь ее преследовать. Ты делаешь это неизбежным, потому что твоя жизнь, твоя воля, твоя энергия – это сила, которой невозможно сопротивляться. Чтобы доминировать без слов, ты должен воплотить принципы Ницше в своей жизни, но это требует не только понимания, но и действия. Ницше не предлагал простых решений или моралистических наставлений, он призывал радикальной трансформации. Его сверхчеловек – это не тот, кто соблазняет толпы, а тот, кто живет по своей правде, не поддаваясь слабостям, которые общество навязывает. В контексте отношений это означает отказ от роли жертвы, от привычки искать любовь как спасение. Ты должен стать человеком, который не нуждается в подтверждении, чтобы чувствовать себя целым. Это не значит стать холодным или бесчувственным. Это значит стать настолько укорененным в своей силе, что ее присутствие или отсутствие не определяет твою ценность. Ницше учил, что воля к власти – это стремление к самоутверждению, к созданию себя, а не подчинению другим. В отношениях это проявляется в твоей способности стоять твердо, не гнуться под эмоциональным давлением, не растворяться в ее ожиданиях. Женщина, сталкиваясь с такой силой, не может ее игнорировать, потому что она чувствует. Перед ней мужчина, который не будет ее умолять, который не будет ее преследовать, который не будет ее жертвой. Это вызывает в ней не просто интерес, а глубокую потребность быть рядом, потому что ты редкость в мире, где многие мужчины теряют себя ради любви. Юнг, чьи идеи дополняют Ницше, говорил о проекции. Мы часто видим в других то, чего нам не хватает в себе. Когда ты живешь с потребностью в ее одобрении, ты проецируешь на нее свою пустоту, и она это чувствует. Но когда ты живешь из полноты, из уверенности в своей миссии, ты проецируешь силу, и это заставляет ее видеть в тебе нечто большее, чем просто партнера-архетип героя, который живет по своему кодексу. Этот архетип вызывает в ней восхищение, которое перерастает в желание быть частью твоего мира.
Но как этого достичь? Начни с внутреннего переосмысления. Ницше призывал к переоценке всех ценностей, начни с ценностей, которые ты придаешь любви и отношениям. Спроси себя, ищу ли я любовь, чтобы заполнить пустоту? Живу ли я ради ее взгляда или ради своего пути? Если ты находишь, что твоя жизнь вращается вокруг ее одобрения, пора менять курс. Начни с дисциплины. Каждый день делай то, что укрепляет твою внутреннюю силу. Это может быть медитация, чтение, физические упражнения, работа над проектом, который тебя вдохновляет. Эти действия напоминают тебе, что ты центр своей жизни, а не ее спутник. Ницше говорил, что величайшая битва – это битва с самим собой. С твоими слабостями, с твоей потребностью в подтверждении. Победи эту битву, и ты станешь тем, кого невозможно игнорировать. Далее. Практикуй молчание как оружие. Ницше подчеркивал, что глубокое любит покров, и в отношениях это означает умение не раскрывать все сразу. Не говори слишком много, не объясняй свои намерения, не оправдывайся за свои действия. Молчание создает загадку, а загадка порождает желание. Когда ты не даешь ей всех ответов, ее разум начинает работать, заполняя пробелы, и это делает тебя более притягательным. Юнг добавлял, что бессознательная женщина реагирует на неизвестность, потому что она вызывает проекции. Она начинает видеть в тебе больше, чем ты показываешь. Это не манипуляция, а искусство быть собой, не растворяясь в ее ожиданиях. Еще один ключ границы. Ницше учил, что свобода – это способность сказать «нет» без страха. В отношениях это означает устанавливать границы, не боясь ее реакции. Если она требует слишком много, не уважает твое время, играет с твоими эмоциями, ты должен быть готов уйти. Не из злобы, а из самоуважения. Мужчина, который может уйти, не оглядываясь. Это мужчина, который доминирует без слов, потому что его действия говорят громче. Женщина чувствует эту силу, и она либо подстраивается, либо теряет тебя. И в обоих случаях ты выигрываешь, потому что твоя ценность не зависит от ее выбора. Стоицизм, который перекликается с идеями Ницше, учит, что ты контролируешь только свои действия и реакции. Применяя это к отношениям, ты должен сосредоточиться на том, чтобы быть лучшей версией себя, а не на том, чтобы завоевать ее. Когда ты живешь ради своей миссии, ради своего роста, ты становишься магнитом, потому что твоя энергия направлена внутрь, а не наружу. Женщина, видящая это, не может остаться равнодушной. Она либо захочет стать частью твоего пути, либо останется в стороне. Но в любом случае ты не теряешь себя. Юнг говорил о процессе индивидуации пути к целостности, где ты интегрируешь свои желания, страхи, тени. Чтобы доминировать без слов, ты должен пройти этот путь. Стать целостным, не нуждающимся в ее любви. Чтобы чувствовать себя полным. Это не о том, чтобы стать недоступным ради игры, а о том, чтобы стать человеком, который живет так полно, что его присутствие становится привилегией. Практически это означает: каждый день делай выбор в пользу себя. Работай над своими целями, развивай свои страсти, окружай себя людьми, которые вдохновляют тебя. Когда твоя жизнь богата, женщина не может не заметить этого. Она увидит, что ты не просто мужчина, а сила, с которой нужно считаться. Ницше говорил, что жизнь – это искусство, и ты художник. В отношениях это означает создавать себя как произведение искусства, которое не просит внимания, а вызывает его. Ты не умоляешь ее остаться, ты даешь ей возможность войти в твой мир, если она готова соответствовать твоим стандартам. Это не о высокомерии, а о достоинстве. Ты не заставляешь ее преследовать. Ты делаешь это неизбежным, потому что твоя жизнь, твоя воля, твоя энергия – это сила, которой невозможно сопротивляться. Если эти слова зажгли в тебе искру, если они разбудили то, что дремало, подпишись на канал, поставь лайк, поделись этим разговором. Мы здесь не для того, чтобы угождать миру, а чтобы понять его, овладеть им, сорвать его маски. Это только начало, готовься. Потому что впереди еще больше правды, которая изменит твою жизнь.